хмельной полуденный шабаш, в руке дрожащий карандаш, полет ресниц, помады след, юнца наивного букет. Но словом жизнь сплошной бардак, все удовольствие за так. Она доверчива, а он был только в зеркало влюблен. Красив, галантен, непростак, он тоже все хотел за так. Случайных встреч, улыбку глаз, ее судьба решилась в раз. Она решила, это рай. Нет, прошептал он жизни край. И он ушел, а ветер выл. Он в ночь ушел и все забыл. Она ждала, забыт шабаш, сточился тонкий карандаш. Помады след исчез давно, безвкусным кажется вино. Друзья нашли других подруг, бесцветна стала жизнь. И вдруг, как вестник счастья, телефон 120 пульс, о боже, он. Прости, прошу меня прости, я больше не могу нести свою печаль, свою беду. Прости, я больше не приду. Она молчит, в глазах туман, в мозгу слова, прости, обман. Он что-то тихо ей твердит, он знал давно, анализ спит. Как спит, в ушах кошмарный звон, летит в окошко телефон, в груди грохочет, как набат. Он виноват, он виноват. Он знал давно, что обречен, страдал и жаждал смерти он. Не знал, кто продал смерть ему, он мстит человечеству всему. Его отчаяние и боль в судьбе других сыграла роль. Болит от страха голова, молитвы вспомнила слова. И чтоб огонь в груди утих, она твердит упрямо их. Ежеси на небеси, спаси, прошу меня, спаси. А разум мудрости отец кричит конец, всему конец. Больничный свет, холодный свет, к нему ведет надежды свет. А там такой же ждет ответ, конец всему, спасения нет. Ее последние деньки, в глазах померкли огоньки. По дому бродит словно тень, боится ночи, любит день. А он ушел, как днем туман, и жжет его другой роман. Смотри, девчонка, чтобы ты не стала жертвой красоты.